зацепить. Толкайте! Произошло следующее. Машина не смогла подняться к месту съема, который мы запланировали, так к флагу. Потому что такие круглые валуны большие на дороге, и они вот с песочком очень хорошо буксуют. Поэтому пришлось выталкивать. Но в итоге решили, что перецепим прицеп на другую машину, и она своим ходом подымется. Я думаю, что немаловажно то, что по дороге в Бишкек у машины сломался компрессор. Это нагнетатель воздуха, и поэтому у нее сейчас пониженная тяга. Вот, это определенные проблемы. Но мы их как бы преодолеваем мужественно. Привет, ребят! Специально из Новосибирска для компании «Автоинсталл» приехал демокар компании «Сват». Это автомобиль, который легендарный и побывал уже во многих странах, включая Европу. Приехал к нам в Бишкек специально, чтобы поддержать нас на грандиозной тусовке «Битва звука» в Кыргызстане в рамках «Автофест 2019». Многие эту машину уже успели посмотреть на этом мероприятии на фестивале. А сейчас мы подробно разберем, что же в ней такого и почему она настолько крутая, что до сих пор является неповторимым автомобилем в мире. Погнали! Идея создания данного автомобиля родилась в студии EP Tuning, которая находится в городе Новосибирске вместе с руководителем Сергеем Сверковым. EP Tuning это расшифровывается как «Это пипец тюнинг». Ну, название само говорит за себя, поэтому и тачка соответствующая. В общем, сделано было следующее. Был закуплен автомобиль Toyota Scylon, который производится для Америки. Естественно, этот автомобиль не подходил в стоковой комплектации, поэтому начали пилить, резать. Из автомобиля сделали сперва пикап, отпилили полностью заднюю часть, переместили лобовое стекло, которое было сзади, в кузов пикапа, собрали на нем сцену и, естественно, потом дорабатывался дизайн. Автомобиль был полностью переделан спустя 1 год эксплуатации. После этого он стал называться полторашкой. Почему полторашкой? Потому что одно целое это только автомобиль, который теперь в виде пикапа, а затем к нему сделали 0,5, это, собственно, сам прицеп, который также раскрывается в огромную сцену и может радовать качественным звучанием. Идея создания дизайна автомобиля уходит своими корнями в далекое прошлое. Еще со времен Второй мировой войны, когда Америка была союзником Советского Союза, был такой бомбардировщик Пи-51. Дизайн этого самолета несколько раз переделывался. Модель получилась очень удачная, легкая, но она не могла нести на себе большой боезаряд. Теперь посмотрим на этот автомобиль. Это первый в мире автомобиль, который вмещает у себя на фронт 16 колонок и не выходит выше остекления. Это уникальный, до сих пор неповторенный дизайн. Пришло решение установить на этот автомобиль турбокомпрессор. И эта тачка теперь едет. Максимальная скорость 150 км в час, а с прицепом разгонялись в Альпах и до 140. Когда впервые попадаешь в этот автомобиль, реально не рассчитываешь на то, что внутри может быть такой комфорт. Ребята потрудились на славу и сделали то, что в принципе не под силу никому. Ребят, я не хвастаюсь этими пацанами, но они сделали реально невозможное. Вы только посмотрите, автомобиль оборудован сиденьями от Bentley. Это, конечно, ни для кого не новость, но то, как здесь все эргономично расположено, количество вот этих всех приборов и датчиков, которые расположены вдумчиво, оно реально просто восхищает и располагает, что в этом автомобиле путешествовать долго и комфортно. А благодаря пневмоподвеске, которая здесь установлена, реально дороги, которые находятся вот в СНГ, и к нам ребята сюда приехали, они уже нипочем этому автомобилю, реально можно ездить. Видели? Даже пчела слетается, как намет на эту тачку. Но вам хочется узнать, зачем здесь этих 3 монитора? Так я вам расскажу. На левом у нас здесь мультимедиа. Здесь у ребят есть полностью Google Play музыка, YouTube и так далее. То есть все, чтобы скоротать время в пути. Сюда выводятся показания со всех приборов. О скорости автомобиля, дистанции. И там есть еще диагностика двигателя. То есть можно сразу посмотреть какие-то параметры работы автомобиля. На правом дисплее ребята ехали по навигации. То есть это чисто мультимедийная. Здесь составляющая уже отсутствует, чисто только карта. То есть они вот по ней передвигаются по всем странам Европы и приехали теперь к нам в Азию.
Вот так вот устроен автомобиль с точки зрения мультимедиа визуальной. Когда ребята перегоняют автомобиль на длительные дистанции, они, конечно, хотят, чтобы у них музыка в машине была уже качественной и играла действительно для комфортного прослушивания. Поэтому установлено топовое головное устройство от компании Sony, это RSX SG9 моделька. Также здесь установлены усилители топовые от компании Pioneer на потолке. И здесь еще есть сабвуфер от компании Audio System, который играет очень мягко и можно комфортно прослушивать это все дело даже в длительных поездках. Для качественного звучания установлена компонентная акустика PRS от компании Pioneer, а в дверях установлена по уникальной технологии раздвижных дверей 16 динамиков Pro 6N, это миды, и у нас установлены здесь пищалки Pro 4N от компании SWAT. Эта система построена трехполосной, и она также гармонично играет и с основной сценой. В кузове пикапа расположена секция лития на 700 ампер-часов, зарядное устройство от сети, которое позволяет машине играть очень долго на мероприятиях. Здесь также находится баллон пневмоподвески и инвертор с преобразователем и усилителем. То есть вся эта система может работать как независимо от розетки, так и подпитываться от розетки, тогда она играет намного дольше и качественнее. Эстрадная аудиосистема укомплектована также микшером, который позволяет разместить здесь с удобством диджея. Он устанавливает сюда свои вертушки, ноутбуки и полноценно может провести любое мероприятие. Также мультимедийная система дополнена еще и приставкой игровой Sony PlayStation. Можно спокойно где-нибудь на выезде, на природе порубиться нормально в PlayStation, крутые игры. И вот отсюда все это микшируется, сводится и выдается качественный звук на огромную площадь. А вот сцена площадью порядка 4 квадратных метров представляет собой отдельное зрелищное шоу, потому что здесь установлена цветомузыка, которая запрограммирована, различные режимы работы, и вечером это просто бомбезно выглядит. Смотрите, здесь установлены у нас Pro 6N середина, установлены твиттеры Pro 4N от компании SWAT. Под дисплеем диагональю 42 дюйма расположены 4 среднечастотных динамика от компании SWAT GR84, которые играют очень далеко и сочно. Такие же установлены у нас демокари от компании Автоинсталл Volvo SWAT. Открывается крышка, за которой расположены два сабвуфера серии Sabotage, которые питаются от прототипа усилителя мощностью 6 кВт, тоже от компании SWAT. Этого вполне достаточно для того, чтобы создать реальную тусовку. А вот и наш 05. Часто, когда люди его видят, начинают задавать вопрос: неужели взяли еще один Toyota BB, отпилили ему заднюю часть и сделали из него прицеп? Нет, обычный курганский прицеп, на который сделали дизайн, полностью повторяющий автомобиль. Снимается матрица с настоящего BB, а сюда уже просто потом делается из полиэфирной смолы, красится, и визуально это уже совсем другое дело. В прицепе также установлена трехполосная акустическая система. Это динамики Pro 80, которые разделены самодельными пассивными кроссоверами на 3 полосы. Раз, два, три. Реально эти динамики могут работать в любую погоду, начиная от мороза в минус 20, заканчивая дождем или даже ветром, как это было на Автофест 2019. То есть динамики, можно сказать, всепогодные. Заканчивает это музыкальное великолепие внешний тюнинг автомобиля. Изменению подверглись фары, которые установлены светодиодные линзы, и также объемная аэрография. Посмотрите на вот этого хищника, который символизирует собой качественный и мощный звук, который дополняет теперь объемный визуал тачки. Вот, ребят, мы на расстоянии почти километра от машины. Слышите, как она валит? А ведь мы в горах находимся, в Кыргызстане, и здесь нет никаких стен, которые усиливали бы звучание. Поэтому не жмитесь, поставьте лайк, нажмите в колокольчик, чтобы вы получали уведомления о наших новых видео. Подпишитесь на YouTube канал также SWAT Car Audio и следите за новыми проектами и приобщайтесь к культуре громкой музыки. Пока!